Села мышка на кусок сосновой коры, оттолкнулась сухим сучком от берега и поплыла по большой весенней воде. На промысел осетров добывать. Быстро вода бежит, быстро мышка вниз по течению плывет, плывет и напевает. Сосновая кора, уточка моя, шу-шу, сухая веточка, веселка мое, плюх-плюх. А тут деревня на берегу стоит, ребятишки у воды играют, увидели они мышку и кричат ей: «Эй, мышка, печаливай к нам, позавтракаешь с нами?» А мышка спрашивает: «А что у вас на завтрак?» «Щука». «Щука? Нет, я щучье мясо не ем». И поплыла она дальше, плывет и напевает. «Сосновая кора, уточка моя, шух-шух, сухая веточка, веселка мое, плюх-плюх». А тут еще одна деревня на берегу стоит, ребятишки у воды играют, увидели они мышку и кричат ей: «Эй, мышка, печаливай к нам, пообедаешь с нами?» А мышка спрашивает: «А что у вас на обед?» «Утка». «Утка? Нет, я утиное мясо не ем». И поплыла она дальше, плывет и напевает. «Сосновая кора, лодочка моя, шух-шух, сухая веточка, веселка мое, плюх-плюх». А тут стемнело, ветер поднялся сильно, холодно стало мышке, голодно. Увидела она деревню, подплыла к ней и побежала она к людям. Постучалась и говорит: «У вас нет чего поужинать, хоть щучий плавник, хоть утиная косточка?» Накормили люди мышку, да спать уложили. А ночью поднялся сильный ветер, лодочку унесло, веселка вниз по течению плыла. Так и осталась мышка жить у людей. Забыла сетров промышлять, а песенку свою старую насвистывает. «Сосновая кора, лодочка моя, шух-шух, сухая веточка, веселка моё, плюх-плюх». Браво! Зоя Тимофеева, Катя Лупарева!